Нынешней зимой Свердловскую область так замело снегом, что в регионе несколько раз объявляли чрезвычайную ситуацию. Строительство, тем более малоэтажное, в это время года, как правило, не ведут. А фундаментные работы однозначно оставляют на весну. И только одна технология позволяет ставить фундаменты хоть в снег, хоть в дождь. Это первый этап работы, так скажем, после разбивки. Это закручивание сваи происходит. Это пригород Екатеринбурга. Почвы здесь глинистые. Фундаменты хозяева стараются ставить более прочные. Близко вода. Но стоят такие работы недешево. Хозяин этого участка искал альтернативу стандартному фундаменту из бетона. Нашел технологию и компанию, которая занимается такими работами. Конструкция винтового фундамента для Урала пока в новинку. Фундамент надежный, потому что ниже глубины промерзания никакой усадки сваи не дают, никаких движений, грунта им не страшны. Основа винтового фундамента – это металлические трубы разных размеров, к которым приварены лопасти. Форма лопастей запатентована. Сваи покрываются двухкомпонентным антикоррозийным составом. В грунте фундамент не будет ржаветь. Технологию винтовых фундаментов с начала изобретения начали применять в тех условиях, где нельзя было поставить бетон. Это были сложные грунты, например, торф или изломанный рельеф местности. Российская винтовая конструкция хорошо себя зарекомендовала в экстремальных условиях. И со временем пришло понимание, что винтовые сваи могут полностью заменить традиционные фундаменты в малоэтажном домостроении во всех регионах России. 4 завода по России, что позволяет логистам нам максимально доставить необходимые комплектации свайного фундамента в любой части России. Существуют складские помещения в каждом регионе, в том числе и в городе Екатеринбург. Когда компания пришла на Урал, выяснилось, что геофизика нашего региона очень напоминает ландшафт Питера. Много воды, много озер, рек и, соответственно, причалов. Заказы в Уральском регионе на монтаж пирсов занимают большую долю в планах работ. И прежде всего зимой. Монтаж в зимнее время причалов и все, что связано с водой, удешевляется в зимнее время, естественно, за счет того, что не нужно сооружать дополнительных конструкций, чтобы производить монтаж и завинчивание на воде. А тем временем под Екатеринбургом продолжаются работы по установке фундамента. Устанавливают трехметровые сваи диаметром 133 мм. Все работы ведутся в соответствии со строительными стандартами и правилами. Для объекта нужно почти 50 свай. Они рассчитаны выдерживать нагрузку в 400 тонн. А здесь как раз будет построена трехэтажная гостиница. И на сегодняшний день такой фундамент стоит минимум в 2 раза дешевле стандартного бетонного. Кроме того, сроки строительства ускоряются в 5-6 раз и без ущерба качеству.